Со Валерия Спилька. А это ты я ты не знаю, что, так что иди с моего канала. Отсюда. И мы не бесимся у нас будет челлендж. Мы находимся с тобой, мы снимаем видео для вас, челлендж. Попробуй не, за... Попробуй. не. не заговори. Счет... раз, два, стой, давай дубль номер два нормально заснимем давай. Дубль номер два. Все бля. Давай дубль номер три. Дубль номер три. Всем привет, друзья! Сегодня с вами я, Валерия Шпилька. И сегодня это видео на мой канал, так как мы находимся в саду. И остаток... А про меня? Дубль <мак> 4. Дубль 4. Всем привет, друзья! Сегодня с вами я, Валерия Шпилька. И... Дубль номер 5. Всем привет, Дубль Всем привет, друзья! Сегодня с вами я, Валерия Шпилька, и... и это видео на мой канал. И мы находимся в саду, и нам стало скучно, и мы снимаем видео для вас. Челлендж. Какой челлендж? Попробуем не же говорю. На счет три. Раз, Раз два, два, три. три. дубль номер 8 или 10, или в одиннадцать. Всем привет, с вами я очень... А может, что-нибудь другое заснимем? Ну, продолжим. Что мы будем снимать? Мы заснимем. Сегодня мы будем распаковывать червячков. Пошлите на улицу, точно червячков. Погнали, погнали! Пошли, мы на улицу. Папа меня. Пошли на улицу. Мы сейчас выйдем на улицу. Мы сейчас находимся в саду, как я уже сказала. И мы сейчас в саду. И Арина тут лежит. Арин, можно я тебя в свое видео добавлю? Можно я тебя здесь моя Спасибо. Ну, тогда я твой айфон покажу всем. Блин, у тебя эти джинсы грязные. Стой быстро. Арин, что ты тут делаешь? Понятно. Молодец. Давай червячков найдем, Матвей. Давай рофтокорд. Где-то должны быть червячки. Да. Матри, смотри, она реально покрасила, смотри. Смотри, она покрасила. Что за белая? Смотри. Сделал так, вот, видишь? Что за белая штука? Вот. Какое-то животное. Ладно, пошел уже в домик. А ну ладно, не все чилить. Где? Троллинг? Господи, был. блин. Господи, ты боже мой. У меня зарядка на камере закончилась. Скоро видео закончится. Портничок. <соспорядок> <Да>. <соспорядок> Паши, какие У меня на улице? Ничего, мы тут сидим, сидим. Мам, там, там. Пошлите за территорию нашего домика. Сейчас посмотрим, что тут. Здесь, здесь, как видите, такая дорога. Короче, блин. Здесь вот камушки, здесь травка, здесь травка, вот камушки опять. Мы вышли за территорию нашего дома, а? который наш домик там. И пошли посмотрим на Они а там. Спросите. Оп. Мы с Матвеем пошли гулять по нашей улице. И, короче, мы сейчас находимся в седьмом саду. Матвей, иди сюда. Сейчас мы прогуляемся по нашей улице, потому что до... в дом... на территории нашего участка... На территории нашего участка нам скучно, давай рыбалку. Мы с этим сейчас пойдем гулять. и паркурим под газом. На-на-на, <пив> Но ah. сегодня мы ходим... Ооо, садик! Проход на другую улицу, вам видно, нет? Тут, короче, проход на другую улицу. Но бабуля нам сказала только на этой улице. Походу, да, это проход другую, на другую улицу, и там много вишни. Мы там постоянно... А, нет, ну у нас вишни срываются. И мы сейчас дойдем до этого конца улицы, пойдем к другому концу улицы, потому что там реально интереснее. Да, Матвей? Да. И, блин, я уже 6 минут снимаю, да? Там вода я сюда. У меня только 13 процентов. Пошли воду холод... попьем, я пить хочу. Куда? Туда А туда нельзя, бабуля сказала, только по нашей улице пошли обратно. Ну зачем? спросим бабулю, можно воды попить? Не буду я ждать, я тоже пойду. Короче, мы сейчас пойдем спросим, там есть колонка с водой, и мы хотим попить. Реально жарко. Мы пошли на другую сторону нашей улицы. Будь здоров. Будь да мы недалеко, Материн, ручку дай, пожалуйста. Мы сейчас тут ходим, тут все цветет, так красиво весна. Уже скоро уже в четверг будет июнь. А мы Объехали, потом вышли, или папа а, или вы... тут, вот вот тут просто красиво, ужас. Смотри, какие цветочки. О, какие цветочки, смотри. Семь минут уже с выйдет. Смотри, а. малина. Это не малина, мочу. А, мочу. А, мочу. А. Ну, кот наш в совсем далеко. Сейчас бы домой вернусь. Тут тоже есть проход на другую улицу. Ты что, вообще? Смотри, там клещи. Блин, тут такие домики аккуратненькие. господи. Может, обратно поедем? Видишь, какая длинная дорога? Мне лень. Пошли обратно. Пошли обратно, что-то. Ты колонки хочешь? Я отвечаю Ребят, мы сейчас быстренько дойдем до нашего участка. Я вот именно еще поставим на паузу, потому что мы дойдем до нашего участка. Если нам разрешат пойти колонки, то мы пойдем в колонки. Мы пошли на О, Матвей, дай сюда, иди сюда. Там, короче, какая-то девочка, пошлите к ней. Эй, смотри. Марини, собачка. Пошли. Что это такое? О, смотри, мальчик и девочка. Что за мальчик? Это если эти пусечки какие. Привет, Матвей. Привет. Ой, здрасте, а вы кто? Я Софья. А вы что, здесь? Да. Мы встретили Матвей Кино. А это ваша собачка? Да, она моя. Как заяц. У меня тоже такая же есть, такая же. Как зовут? Малыш. Ой, вот ты только, блин. Только он ходил по Здесь Без меня укусил Матвей. А он кусается у вас? Нет, не кусается, Нет, только не его висит. Надо только морать. Ребята, ну короче, Погрызе мы тут, да? тут нашли собеседников, поэтому всем пока и нам уже не скучно. Да.